субботу у нас уже будет первая игра, на которую сразу всех приглашаем жители города поддержать в области нашу команду, нашу молодую команду, но ну, амбициозную, которая хочет добиться какого-то результата. Ну, и самый главный для нас результат ⁇ это развитие футбола в Хмельницком и феминистском области. Хочу познакомить вас с тренером главным тренером команды Балинский Виталий Викторович и тренер Клиенко Александр Сергеевич. С нами сидят видите, молодые ребята, капитан команды ГРС и игрок команды Кападига Андрей Бонуславский. Задача, первая самая главная задача показать, выйти на поле и показать игру футбол. Это главная наша задача. Мы не ставим задачи победить, у нас все сводится к этому, к развитию. Развитие не может быть начинаться с побед, оно как и правило начинается с поражения. Мы не ставим перед собой такие задачи поражения, но готовы ко всему. Забегать вперед. Мы сейчас начинаем аматоров, сейчас надо пройти этот этап, вот, а потом будем все идти постепенно. Вы, если заметили, уже на протяжении семи лет мы начали с детского футбола и потихоньку продолжаем. То есть мы сначала построили фундамент, это детский футбол. И теперь на базе этого фундамента выстраиваем здание под названием Большой футбол. Ту вертикаль, которую мы строим на сегодняшний день, она предусматривает детская академия, Ю-19, команда мастеров. Поэтому мы это все делаем планомерно, идем к этому планомерно. Король Валис Пирус не один проиграли. Ребята молодые, опыта чуть не хватает, но за счет желания. Думаю, что все будет нормально. Укрепить состав опытными футболистами, для этого надо определенно финансирование. Вот. А так, я думаю, что нам не надо укрепляться. У нас хороший коллектив, молодые ребята, глаза горят. Посмотрим, что с этого будет суббота. Я добавлю, Виталий Викторович, понимаете, смотря, что общественность хочет видеть. Хочет видеть, мы можем привести сюда игроков со всей страны, собрать и выигрывать все матчи в аматорах. Но я не вижу смысла этого. Ну, для чего это делаем? Для того, чтобы развивался в, в нашем регионе футбол. В чем будет развитие футбола, если я сейчас привезу, как э, на опыте других команд, привезу сюда игроков, буду платить им зарплату, и они будут играть за город. На сегодняшний день мы, может это некрасиво скажем, но мы хвастаемся тем, что мы играем своими воспитанниками. Это 7 лет нашей работы. Вот эти ребята, которые выйдут в субботу на футбольное поле. 7 лет тяжелой работы. Потому что когда мы взяли клуб, было 38 детей. Мы за этих 7 лет выпустили, сделали 7 выпусков. Мы два года отыграли в высшей лиге по детскому футболу. Вот и результат и это стратегия наша, мы будем играть сугубо на наших воспитанников. Да, я говорю, может, будем залучать кого-то, но основная масса будет только хмельницкие выпускники хмельницких детских юношек спортивных школ. Об области, низкой области города. И вот это наша первоочередная задача. В этом футболе уже более все жестче, повзрослее, э, ребята постарше все. У тяжело играть, тяжело перейти детського футболу зросту. Якщо е... ну тобто вони не помиляються так в таких простих ситуаціях, якби це могли пробачити, наприклад, дитячому футболі, це в дорослому футболі така не пробачається.